Всем привет! Сегодня рассматриваем садовый сучкорез с храповым механизмом торговой марки Бедронка. Модель SZK-05. Данный сучкорез отличается достаточно мощным храповым механизмом, имеет стальные ручки, окрашены в красный цвет для защиты от коррозии, имеют овальное сечение для выдерживания большей нагрузки, ручки прорезиненные, мягкие, хорошо фиксируются в руках. Лезвие изготовлено из высококачественной японской стали марки SK5. Лезвие покрыто тефлоном для защиты его от коррозии, а также от налипания сока и остатков древесины. Продемонстрирую в работе данный сучкорез. Видите, трещоточный или храповый механизм позволил достаточно легко перерезать достаточно толстую ветку. Максимальный диаметр ветки, которая может срезать данный сучкорез, составляет 40 мм. Данный сучкорез вы можете заказать на нашем сайте spsat.com.ua.